Вот смотри, все это местного производства. Ручная работа, знаменитая на весь Ранджар. Это же русский Калашников. Какой Калашников, Бапу? Это Раджашников. Если его сделали не Раджади, то это не ружье. Вы так открыто торгуете оружием? Полиции не боитесь? Кого волнует полиция, брат? Я не могу понять, что ты хочешь, а? Ты хочешь сказать, что ты круче всех, что ли? А что, разве не так? Я в одиночку делаю столько же, сколько и весь остальной отдел вместе взятый. Да нахрена? Нахрена ты это делаешь? В команде надо работать, понимаешь, в команде, а ты все время в одиночку на рожон лезешь. А я потом твою жопу прикрываю. Ну так это же вам в первую очередь и надо. Без меня раскрываемость ниже плинтуса упадет. Бапу, на самом деле миром правит оружие, так что же нам делать? За границей живут враги. И через дорогу живут враги. Здесь тоже враги, что ли? Да, эти проклятые санеры. Ладно, ну их, Бапу, смотри, какое классное ружье. Сейчас полетит подарок прямо к врагам. Эй, эти сволочи Раджати опять напрашиваются. Слушайте все! Эти чертовы Раджати никуда не годные дохляки! Пусть лучше бороды сбреют и женские юбки наденут! Видал, Бапу, мы только шевельнемся, а они уже мстят. Похоже, у вас давняя вражда. Раджади знают только 3 ругательных слова. Санера, санера и санера. Садись. Рассказывай, как ты там вообще оказался? У тебя же сегодня выходной. Чего ты туда в одиночку полез? Да какая разница, я же справился. Справился? Ты там всю дорогу разворотил. Теперь там ремонт только на 10 миллионов рублей. Ну так ее и так каждый год заново выкладывают. На наши с вами деньги, между прочим. Да? Да. Мозги и мускулы следует использовать в нужное время. Как думаешь, Ванка? Да, да. Что ты головой киваешь? Скажи что-нибудь. Да, кстати, Худжур. Суд прислал повестку на ваше имя. На вас 4 убийства за прошлый месяц. 4 убийства за прошлый месяц, а 6 убийств в следующем месяце они не хотят? Что толку вспоминать о прошлом? Не дави на кость! Ванка, веди сюда свой суд. Сама Данкор никуда не пойдет. चाल देखो, आंखों की मजाल देखो, करे ये धमाल देखो, और दिल को तुम संभाल देखो।